Дніпропетровці до Дня Незалежності готують нову патріотичну акцію «Дніпропетровськ – серце України. Хлопці з всеукраїнського громадської організації Легіон добра разом із Русланом Колєсніковим хочуть за півтора місяці прикрасити стріт-артом якомога більше різноманітних об'єктів Дніпропетровська. Це саме та команда, що підсвітила найбільше у світі герб України на будівлі готелю Парус. Приєднатися до нового проєкту Організатори запрошують міських художників. Ніків, які мають ідеї щодо втілення у вуличних малюнках теми патріотизму, а також вшанування пам'яті загиблих у період акцій протесту на майдані та в зоні АТО. Про це поговоримо із Русланом Колесніковим і Рустамом Басовичем. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, мабуть, в початку, Рустам вопрос к вам. І так вже навіть менше, ніж полтора місяця до дня по большому щоту, ровно місяць, що плануєте успеть? Мы как бы не совсем привязываемся конкретно к независимости, мы будем стараться сделать как можно больше рисунков, но если кто-то из художников или не успеет прислать эскиз и оформить его, или мы не успеем согласовать это с властями, это ничего страшного, то есть мы все равно это воплотим, то есть мы будем продолжать до тех пор, пока каждый художник, который пришлет свой эскиз, он будет одобрен, не воплотит это в реальность, то есть мы не привязываемся никак, абсолютно никаким рамкам. То есть Акция будет продолжаться в до течение тех... 2014, а, пока весь мир не поймет, что это не будет. самый. До тех пор, пока каждый художник, который прислал свой эскиз, и мы его одобрили, не воплотит его в реальность. Как много сейчас художников уже откликнулось? На данный момент а, в нашей базе уже зарегистрировано 23 проекта, то есть среди них как и художники, которые будут рисовать рисунки, так и проекты просто по разукраске каких-то объектов. Вот, то есть в сумме у нас сейчас 23 объекта, которые будут. Руслан, вы помогаете художником Днепропетров, Днепропетровского э, делать наш город более патриотичным. В чем это заключается? Ну, смотрите, в первую очередь для меня данная акция несет в себе несколько аспектов. Первое это поднятие патриотического духа э, среди горожан. Нам необходимо научиться уважать и любить свою страну, свой город. Ведь от того, что мы подписали ассоциацию с ЕС, завтра лучше жить мы не станем. Мы должны осознать простую истину, что мы должны меняться изнутри, каждый из нас. И от этого зависит результат тех целей, которые мы перед собой поставили. Ведь если ты любишь свой город, ты задумаешься, прежде чем там, выбросить бычок на улице, либо выбросить там, бутылку из окна. Поэтому как бы, я поддерживаю такие вот молодые организации уже не впервой. Я Уверен в том, что в таких молодых ребятах наше будущее. Ну чем вы помогаете? Это финансовая помощь или это состыковка каких-то проблемных вопросов, потому что, ну существуют в частности газки и все остальное, попробуй что-то там нарисовать или там переделать. В частности это финансово и организационные моменты, то есть среди наших чиновников по разрешению. Возвращаемся к акции. Итак, что из первых шагов планируете сделать? Кстати, отель Парус, ну просто бомба. Это вот говорят люди, которые не живут в Днепропетровске, но видят хотя бы фотографии, а когда вот подойти и посмотреть. Что еще такое вот глобальное, чтобы сразу в рекорды Гиннеса? Ну, я думаю, что вот именно этот проект, проект Днепр сердце Украины, он тоже войдет, потому что э, мы хотим этим показать, что вот э, сломать все стереотипы о том, что вот если вот русский язычные регионы, то значит у нас нет патриотизма, мы не любим любую страну. То есть, ну, не имеет значения, в каком языке мы общаемся. То есть мы хотим показать, что не только на Западной Украине живут патриоты. Вот. И э, это будет, наверное, самая масштабная акция по разрисовке э, города. Ну, то есть это будут рисунки очень большие, масштабные. То есть это не будут какие-то мелкие там, плакатики где-то на заборах. Это будут масштабные рисунки. Задумывались ли вы над тем, чтобы привлечь именно а, не жителей Днепропетровского региона, чтобы вот они нам помогли а, свою частичку привнести а, в наш город? Когда мы через соцсети собирали художников, объявляли все, мы не указывали, чтобы это были конкретно художники из Днепропетровска. Но почему-то так сложилось, что откликались именно наши жители, то есть города. Вот, за заключением одного человека. У нас один художник из Харькова ну, согласился помочь нам, он прислал эскиз, сейчас ждет, ждет просто одобрение. Вот. А так, в принципе, все остальные из Днепропетровска. Кроме вас, кто еще помогает? Только без каких-то там, если есть привязки к политическим партиям, этого не надо. Есть ли у вас еще однодумцы? Ну, для меня данные акции в априори аполитичны. То есть я делаю это как волонтер. К сожалению, очень мало людей, которые оказывают нам поддержку. В частности, столкнулись еще с нашими чиновниками в каком плане, что та же гостиница «Парус», когда согласовывали эти моменты, то есть, когда ты подходишь к чиновнику и говоришь идею, светлую эту идею, он не понимает, первый вопрос его был, а сколько ты на этом зарабатываешь. То есть ты <laughs>, понимаешь, что ну, это совершенно два уровня общения с молодежью и с нашими там, чиновниками. Ведь молодые люди, для них наша независимость – это не иллюзия, ту, которую нам навязывали последние 23 года. Для них это жизнь, по-другому они не сумеют. Поэтому со своей стороны я делаю все для того, чтобы такие вот молодые ребята самореализовывались. И если нам удастся сделать так, что начиная от Рай Советов, заканчивая Верховной Радой, будет как минимум 50% молодых депутатов, мы сами не заметим, как мы окажемся в европейской процветающей стране. Ну дай-то Бог и, наверное, у нас осталось секунд 30, поэтому еще раз клич, куда обращаться, где вас искать, а, тем, нас кто искать хочет в помочь. социальной сети ВКонтакте, группа Легион Добра Украина, у нас вся информация там размещается, то есть не только об этом флешмобе, но и о других наших акциях, то есть у нас, наш организация занимается такими вещами, как поднятие патриотизма в городе и в Украине, то есть у нас есть подразделения в других городах, а также волонтерская деятельность, то есть мы помогаем беженцам, помогаем раненым из зоны АТО, собираем Раємо помочь в зону АТО нашим бойцям, то займаємося всім, чим можемо для радної радного города, радної страни. Отже, дякую, шановні патріоти, що ви завітали до нашої студії. Слава Україні! Героям слава, слава. тримайтесь.